Megvit Electric Cleaner – средство для очистки двигателя и подкапотного пространства. Перед использованием состав нужно взболтать. Нанесите средство на двигатель и подкапотное пространство. С помощью кисточки обработайте поверхности в труднодоступных местах. Оставьте на 3-5 минут в зависимости от сложности загрязнения. Смойте большим количеством воды. Диэлектрическая основа блокирует попадание жидкости к электрическим узлам, что максимально снижает риск замыкания проводки. Megvit Electric Cleaner – эффективная и безопасная очистка двигателя.